Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Давайте посмотрим. Да, здесь у нас колода Ленорман сегодня. Да, самая обычная классическая колода Ленорман. Стучит, гремит, то что-то у нас тут перевернулось. Ключик — это хорошо, это решение каких-то вопросов, положительное решение. Ну, давайте посмотрим. Да, стучит. Что стучит? Стучит. Гремит, гремит, гремит. Вот он и ключик посередине. На порог ступает. Да. И дверь открывает. Угу. Ну, смотрите, стучит. Кольцо, да, кольцо — это отношения, это союз. Это союз, это отношения, союз, который как бы надолго, да, на будущее. Вот. Возможно, сейчас вы стоите перед каким-то выбором, делаете выбор в жизни, да, может быть, этот выбор может касаться отношений, дороги, переезда, отъезда, ну и так далее, да, какого-то вашего будущего. И здесь вот это важно для вас. Этот выбор определит ваше будущее, да, может быть, на многие годы вперед. Ну, например, мужчина. Может быть выбор и относительно мужчины. То есть у вас мужчина, да, и появился еще вот мужчина, который за вами ухаживает. Или, может быть, вы замужем, да, и появился мужчина. Вот. Или сразу, да, вот один ухаживает, второй ухаживает. И здесь вот перед вами, да, вот перед вами стоит выбор. Выбор может быть, который определит ваш союз, да, ваше будущее. То есть союз — это, как правило, союз именно отношения, да, ну это у кого-то может быть и работа, да, вы делаете выбор, где работать, как работать, в какой фирме, может быть, работать, вот, или уехать, не уехать, работать там или работать здесь, да, но в любом случае, то есть ваше решение, да, принесет вам союз надолго, то есть вот тот выбор, который вы сделаете, может принести вам такой вот длительный союз на долгие годы, то есть, ну, тут выбор перед вами стоит, это развилка. Гремит кораблик, действительно, да, это могут быть известия издалека, известия, которые могут повлиять на ваш выбор. Да, вот карта крест — это когда вот что-то произошло, на что вы какой-то период времени влиять не могли. Но сейчас вот ключ, да, это как решение вопроса. Вот, есть какая-то проблема, которую вы никак не могли решить, и вот наконец-то вы сможете ее решить, да, и, возможно, решив эту проблему, сделаете этот самый выбор, который определит, да, ваш союз, ваше местонахождение, да, или ваши отношения, брак, может быть, кольцо, да, там на многие годы, да, то есть есть проблема, которая решится и, возможно, повлияет, да, действительно на ваш выбор, на ваше решение. На порог вступает разговор, да, разговор, который давно назревал, вот, и который действительно необходим для того, чтобы прояснить некоторые вещи. Да, то есть метелки — это разговор. Да, разговор непростой, сложный, но в этом разговоре, скорее всего, что-то выяснится, что-то прояснится, то, что вас давно мучило. Это может быть разговор с мужчиной, да, это может быть ответ на какие-то ваши вопросы, запросы по работе, по учебе, по делам, да, опять же таки. Но здесь вот именно, да, разговор непростой, но он внесет ясность, да, которой давно не было. И это тоже может повлиять на ваши планы, на ваш выбор, да, и на ваше будущее, да, вот на союз, на длительный союз, который будет потом у вас многие годы, да, то есть рабочий контракт, любовные отношения, семья, может быть, да, и вот они, известия, которые решат ваши проблемы. Ну, то есть выяснить, вот ключ — это решение какой-то старой проблемы, явно, да, на которую вы какой-то период времени не могли влиять. И кораблик — перемены, да, то есть вы получите это известие. Ну и на порог вступает опять-таки сад, лилия и собака. Собака, да, это может быть и мужчина, действительно мужчина близкий вам, мужчина, которого вы знаете, может быть, не первый день, да, человек, который действительно вам нужен, важен, да, человек, с которым у вас притяжение, да, вот такое, знаете, и телом, и душой, скучает он, да, когда вас рядом нет, вы скучаете, когда его рядом нет. Вот идет вот общение с ним.
Сад — это общение. То есть этот человек, если он не появлялся, он появится с любовью лилии, причем такой с открытой, чистой, нежной, да, с общением, с разговором. Вот. И вот этот союз — это, возможно, союз как раз с этим человеком. Да, то есть, грубо говоря, появится мужчина с разговором. Разговор будет у вас, который прояснит вам многие вещи, да, то есть разговор, который давно назревал, решится какая-то проблема важная для вас. И вы сможете сделать выбор, который определит, да, ну, скажем так, ваши отношения, может быть, на многие годы вперед.